Приветствую вас, мастера. Вот сегодня у нас вот такие замочки Брикард. К сожалению, они были открыты самоимпрессией, то есть не открыты, пробовались открываться и имели плачевные виды. Даже родным замком, ключом не очень работают, скажем так. Но инструментом удалось открыть. В чем особенность этих замков? Они идентичны Чиза RS3, но профиль имеет видоизмененный. Наоборот, зеркальный, короче. Вот, Чиза сюда не идет. Все остальное одинаковое. Как мы открываем? Для боковых пинов мы открываем вот эти боковые пины. Обязательно ручку вверх и вот таким вот образом. Для верхних пинов натяжение снимаем и нажимаем вот так вот. Пробуем. Не спешим. Инструмент обязательно до конца поставить. По щелчкам сильно не давим. Когда немножко повернулся сам ротор, или плах, как называют, то можно выставлять верхние пины. Но все равно придется поправлять нижние позиции боковых тоже. Здесь на верхние, здесь боковые. Можно такое быть, что передавлено. Вот это, с помощью этого винта мы даем обратку. Для характерного щелчка. Верхние пины только придерживаем инструмент. Давить не надо. Вот видите, тоже этот замок был открыт. Пробовали самоимпрессии. Вот она очень туго идет. Но идет. Вот даже видно, что она блокируется. Вот это видно, что поврежден. Вот. Так что самоимпрессия не работает на этих замках. Следующий замочек. Он без самоимпрессии, но старенький. Мы открываем сейчас правую сторону. Все. Верхние пины облегчаем. Натяжения практически не даем. Придерживаем инструмент. Вот можно еще такими движениями. Поправляем боковые обязательно. Замок разблокирован. Покажу вам, что все пины есть. Вот так. Спасибо за внимание.